Откройте, пожалуйста, сегодня Евангелие от Матфея. Я думаю, что кто-то мне поможет считать. 25 глава. И я буду считать с 31 стиха по 46 стих. Когда же придет Сын Человеческий во славе Своей, и все святые ангелы с Ним, тогда сядет на престоле славы Своей. И соберутся пред Ним все народы, и отделит одних от других, как пастырь отделяет овец от козлов, и поставит овец по правую свою сторону, а козлов по левую. Тогда скажет царь тем, которые по правую сторону его: «Придите, благословенные Отца моего, наследуйте царство, уготованное вам от создания мира. Ибо алкал я, и вы дали мне есть, жаждал, и вы накормили меня, был странником, и вы приняли меня, был наг, и вы одели меня, был болен, и вы посетили меня, в темнице был, и вы пришли ко мне». Тогда праведники скажут ему ответ: «Господи, когда мы видели Тебя алчущим и накормили, или жаждущим и напоили, когда мы видели Тебя странником и приняли, или нагим и одели, когда мы видели Тебя больным или в темнице и пришли к Тебе». И царь скажет им в ответ: «Истинно говорю вам, так как вы сделали это одному из сих братьев моих меньших, то сделали мне». Тогда скажет и тем, которые по левую сторону: «Идите от меня, проклятые, огонь вечный, уготованный дьяволу и ангелам его. Ибо алкал я, и вы не дали мне есть, жаждал, и вы не напоили меня, был странником, и не приняли меня, был наг, и не одели меня, болен, и в темнице, и не посетили меня». Тогда и они скажут ему в ответ: «Господи, когда мы видели Тебя алчущим или жаждущим, или странником, или нагим, или больным, или в темнице, и не послужили Тебе». Тогда скажет им в ответ: «Истинно говорю вам, так как вы не сделали этого одному из сих меньших, то не сделали мне. И пойдут сии в муку вечную, а праведники в жизнь вечную». Аллилуйя. Аллилуйя! Спасибо, братик. Матфей, мы только что читали Евангелие от Матфея, 25 глава, 31 стиха по 46. Теперь слушайте внимательно. Помните слово, которое было от Господа к нам, что когда мы будем сегодня слушать внимательно Слово Божие, то Господь прикоснется к нам в исцелении. Аллилуйя. Очень часто в Слове Божьем, в Библии, Бог очень обращается к своему народу, обращается к своей церкви разными синонимами и разными символиками. Но одно из самых часто встречаемых обращений к церкви Божьей или группе людей, которые поклоняются и служат Господу. Обращение, которое мы часто видим в Слово Божие относительно церкви или примирительно к группе людей, которые служат Господу. Это обращение или слово овцы или стада. Очень часто в Библии мы считаем, что детей Божьи Бог часто называет овцами. Очень часто мы видим, что общество детей Божьих Бог часто называет стадо. Это не случайно. Овцы имеют свои особенности. И Бог, сравнивая нас с овцами, Он знает, что Он делает. И Он знает, что Он говорит. Но когда речь идет об овцах, если мы считаем внимательно Слово Божие, и особенно то место Писания, которое мы только что сегодня прошли, что очень часто также сравнение берет другое слово, которое мы можем говорить, что противоположно или антонимы этого слова овцы. Это слово козлы. Аминь. То есть мы знаем, что эти два слова, не просто есть слова, они есть название каких-то определенных видов животных, правда? Овцы, как вы знаете, более такие нежные.
Owce обычно мирные. Овцы обычно послушные. Овцы обычно, спокойные. Но когда речь идет о козлах, это наоборот. Вам знакома эта картина, правда? Козлы не очень послушные. Козлы, они такие упрямые. Козлы очень часто являются причиной беспокойства и бунта. На козлов вы можете приложить все отрицательные эпитеты, которые возможны. Серьезно. Но тут Бог нам говорит о Церкви Божьей. Бог говорит о присутствии, о суде, то есть последние дни. Когда люди будут получать по своим наградам, или когда суд Божий будет на людей. И тут люди перед Иисусом, можно сказать. И если это Иисус, это получается, что все равно речь идет о тех группах людей, которые мы перечисляли к церкви, или которые мы называем церковь. И есть другие примеры в Библии. Но к чему речь идет, о чем речь идет сегодня? Речь идет о том, что подобные церкви, как наша, будут не только овцы. Это меня не будет расстраивать. Если кто-то из нашей церкви будет поступать или поступает непослушно, это меня как пастор или как пастух не будет расстраивать. Если среди нас есть те, которые возбуждают проблемы, это меня не будет расстраивать. Если из около 2000 человек будет пару из них, которые не будут послушны пастору, или будут делать противоположно того, что Слово Божье учит. И знаете, почему это меня не устраивает? Почему это меня не расстраивает? Потому что Бог меня предупреждает об этом. Вы здесь? Бог говорит, и Слово Божье говорит, что всегда там, где овцы собираются, что козлы любят влезать туда, чтобы устроить свои беспорядки. Аминь. Поэтому, дорогие мои, я также хочу, чтобы вы, которые являются честными христианами, я, конечно, хочу надеяться, что вы все честные христиане. Я, конечно, хотел бы думать, что вы все овцы. По крайней мере, я обращаюсь к вам всем как к овцам. Но только чтобы вы были настолько разумными, чтобы различать между овцами и козлями. И чтобы это вас также не расстраивалось. Потому что многие члены церкви, вы знаете, они плачут. Многие члены церкви, они расстроены. Многие члены церкви, они разочарованы. Вы знаете, по какой причине? По той простой причине, что когда-то они прикоснулись к церкви с козлями. Потому что они не были готовы для этого. Но вы должны быть готовы к всему. Аминь. И когда ты увидишь козла, чтобы ты сразу узнал, что это козел, и с этим не надо тратить время. Очень многие люди уходят даже из церкви. И я не исключаю, что многие уже ушли даже из этой церкви. Потому что они встречались с козлями. Но по причине того, что они не знают, как это понять, они начали переживать. Вроде бы это церковь. Вроде бы, люди пришли к Богу. Неужели у Бога так же поступают так? Нет, дорогой мой, пойми, у Бога так не поступают. Но и просто есть люди, которые любят использовать имя Бога на свои цели. Библия говорит, всякий, кто именуется или кто называет имя Господа, да уходит от
неправды. Или как по-русски, как хорошо говорить. Каждый, кто называет имя Господа, да, уходит от неправды. Каждый верующий, который рожден свыше Духом Святым, который живет с Богом, который перешел из царства тьмы в царство света. Вы знаете, как он живет? Он ведет богобоязненный образ жизни. Поэтому мы не грешим, поэтому мы не грубим друг друга, поэтому мы не воруем, поэтому мы не совершаем прелюбодеяние и блуд и так далее. Поэтому мы хотим быть похожи на Христа Иисуса. Потому что это Он искупил нас, чтобы мы могли жить Его жизнью. Но возможно, ты пришел в церковь, и ты видишь такого человека, который не готов подражать Иисуса. Человека, который не готов слушаться учению Бога живого. И он начинает делать свое. Не расстраивайся из таких людей. Ты знаешь, куда ты идешь. Я знаю, куда я иду. Дорогие мои, я не буду из-за какого-то козла. Серьезно. И вы тоже. Вы не должны терять небо из-за какого-то непослушного человека, который ходит в церковь. Ты прими твое решение. Что ничто и никто меня не остановит от неба. Ничто и никто не остановит меня чтобы я не наследовал Царство Небесное. Дорогие мои, мы имеем только одно сомнение сейчас. Как я проповедовал в воскресенье, у нас живая надежда. И твоя решение должна быть твердая и основательная. Ты уже принял решение достигать Царства Божия. Ты уже принял решение идти за Христом до конца. Поэтому то, что другие делают, то, что третьи делают, это тебя не волнует. Ты следуешь не за человеком, ты следуешь за Христом. Я еще даже вам скажу. Даже если это пастор, или какой-то из лидеров церкви поступают не по этому слову, это не должно тебя соблазнять. Ты следуй за Христом. Какая же разница между... Давайте посмотрим один стих, чтобы вы не знали, о чем я проповедую сегодня. 32 стих. Той же главе, где мы читали. «И соберутся перед ним все народы, и отделит одних от других, как пастырь отделяет овец от козлов». Вы должны понять суть и дух моей проповеди сегодня. Там написано, что пастырь отделяет овец от козлов. Правда? Кто отделяет? Пастырь. Поэтому вы должны, я как пастор, я призван делать границы ясные и видные для вас. Это пастор отделяет овец от козлов. Какая же разница между овца и козлом? Одна принципиальная разница. Вы заметите, что когда Иисус говорит, почему одни должны наследовать Царство Божие, и почему другие не могут наследовать, какие критерии у него были. Он говорит, я был голоден, вы меня кормили, я был странником, вы меня приняли, и так далее, и так далее. Одни приняли, одни кормили, а другие того не делали. На каком же основании Бог дает столь суровое осуждение? Это потому что Иисус учил их. Вы слушаете сюда? Иисус учил их делать этого. Здесь, истинное благочестие. Не просто я верю, аллилуйя, я верю, аллилуйя.
Истинное благочестие всегда имеет добрые дела. Есть то, что мы называем плод или плоды покаяния. Твоя жизнь должна меняться. Ты должен жить. И твоя жизнь должна сообразовываться Словом Божьим со Христом Иисусом. Поэтому Иисус учил людей быть нормальными, быть добрыми, быть, нежными, быть богобоязненными, быть и жить свято. Но эти люди, одни слышали, все слышали, но одни послушались этому слову и делали, как пастырь сказал. А другие решили, что нет, я не могу, но хочется, плод хочет. И не делали. У меня есть что кушать, но я сам буду есть, своя семья нуждается. Но это не только это принцип. Я не говорю, что начните искать гостей, кого принять дома, или начните что-то делать. Это не дело, это не от дела зависит. Речь идет о том, послушались одни, и другие не послушались слову. То есть главная разница, если вы пишете, напишите себе, главная разница, или самая главная разница между овцами и козлями заключается в том, что одни являются делателями слова, а другие не делают, не поступают по слову. Вы понимаете теперь, почему Иаков, 1 глава, по-моему, 22 стих, говорит нам, что мы не были только слышателями слова, но чтобы мы были и исполнителями слова. Дорогие мои, если ты ходишь в эту церковь, когда ты слышишь проповедь, после каждой проповеди, ты всегда должен себе задать один вопрос. Господи, что от меня требуется еще? Что я должен делать? Может быть, учились о милосердии? Я начну проявлять милосердие. Может быть, тебя учили о вере, значит, я начну жить по вере. И так далее, и так далее. После каждого слова или проповеди, всегда задавай себе вопрос, что я должен делать с этим словом. За словом должен поступать, должен следовать и поступок. Аллилуйя. Пока я говорил, Бог исцелял. Если это вы начнете слышать ухо, правое ухо, если это вы примете исцеление сейчас во имя Иисуса. Главная разница. Одни слышали, другие не слышали. Теперь вы догадываетесь, о чем я проповедую. Я проповедую на такой теме. Кто ты? Козел или овец? Овца. Кто ты? Овца или козел? Ты говоришь, что не, я не то, я не другой, я Вася. Алло, конечно, ты Вася или Наташа. Но по сердцу, по характеру, кто ты такой? Читайте, пожалуйста, 41 стиха по 45. 41 по 45 стихи. И вы посмотрите, на каком основании Иисус Христос отверг этих людей. Тогда скажет и тем, которые по левую сторону: идите от меня, проклятые в огонь вечный, уготованный дьяволу и ангелам его. Ибо алкал я, и вы дали мне есть, жаждал, и вы напоили меня, был странником, и не напоили меня, не приняли меня, был наг, и не одели меня, болен и в темнице, и не посетили меня. Тогда и они скажут ему в ответ: Господи, когда мы видели Тебя алчущим, или жаждущим, или странником, или нагим, или больным, или в темнице, и не послужили Тебе. Тогда скажет им в ответ: истинно говорю вам, так как вы не сделали этого одному из сих меньших, то не сделали мне. И пойдут эти в муку вечную, а праведники в жизнь вечную. Аминь. Спасибо, брат.
Ви знаете, многие из людей, которые живут на свете, в Киеве сегодня, не только из тех, которые ходят в церковь, те, которые ходят в церковь, тем более. Многие из них, если бы Иисус явился им прямо сейчас, все стали бы добрыми. Обязательно. Все скажут, Иисус, я святой. Давай, что тебе надо? Квартиру? На тебе. Я уйду. Вообще, совсем ты живи. Что тебе надо? Кушать. Ты что, я накрою стол сейчас. Они накроют такой стол, что даже за 3 дня он не поправит. Он не справится с этим. То есть они ждут, чтобы Иисус там явился. Вы слышали ответ этих людей? Когда Иисус сказал им, вы меня не кормили, вы меня не приняли, не посещали и так далее. Они сказали, Господи, когда? И они были честными. Они были уверены, что они точно никогда не встретились с Иисусом. И не напоили его. То если бы мы встретились с ним и не узнали его, вы что? Вы бы это делали. Но, дорогой мой, Иисус сам уже не придет. Иисус говорит, я теперь прихожу к вам в лицо самые меньшие из этих людей. Если бы это я нуждал, что в картошке или сало, допустим, я знал, точно вы бы мне дали. Но Бог не говорит, что из больших этих, но из маленьких. Сделаешь ли ты это для самых, маленьких, для самых неважного члена этой церкви, вот тогда ты это делаешь для Иисуса. Каждый христианин несет в себя Иисуса. Поэтому все то, что ты делаешь для каждого христианина, ты делаешь для кого? Для Иисуса. Но поймите, это не только есть дело. Вы поймите, что речь идет сейчас о том, что следует, или то, что должно следовать за вашей верой и всеми вашими христианскими хождениями и поступками. Вы поняли, да? То есть мы должны подкреплять нашу веру делами. Мы должны быть христианами, не только в словах, но и в деле. Если вы увидите некоторыми христианами на улице, вам даже будет стыдно приветствовать здорового соседа. Потому что в церкви они такие святые, но на улице стали хулиганами. Но если вы ходите в церковь слова веры, то меня там не будет, но Бог там с вами. Вот он видит всякое время. Живи по слову, по совести. Живи по слову. Слушай согласом пастора. Сегодня, по-моему, сегодня или вчера, я разговаривал с одной сестрой. Она рассказывала мне, это вообще, когда я разговаривал с ней, Бог мне сказал после этого, что проповедай на этой теме. Но я получил проповедь, потому что я с ней разговаривал. Это даже я звонил ей. Я встал утром, Бог Дух Святой мне сказал, позвони этой сестре. Я давно ее не звонил, она вообще из другой церкви. Я позвонил ей, я разговаривал. Она мне начала говорить о том, что христиане делают. Ну, хорошо, я просто ей говорю то же самое, что есть козлы, есть овцы. Но после этого Дух Святой мне говорит, проповедай наша вера. Бог заинтересован, чтобы мы были овцами, и чтобы мы были послушными детьми. Я сказал ей, если вы придете в нашу церковь, я не знаю, мы проповедуем полное Евангелие здесь. Мы проповедуем полное Евангелие. Мы проповедуем, если кто-то сходит в эту церковь и не поступает по слову, то это на его совесть. Он уже ответит перед Иисусом. Но мы с вами, есть овцы, и одно из главных качеств овец заключается в том, что они слушаются гласа пастора. Откройте, пожалуйста, Евангелие от Иоанна, 10 глава. Я прочту. Евангелие от Иоанна 10. 4 и 5 стихи. Евангелие от Иоанна 10, 4 и 5 стихи. И когда выведет свой овец, идет перед ними, то есть пастор идет перед ними. То есть пастор не будет
Невозможно, чтобы пастор был другим примером. Если пастор плохой, он не может ожидать, чтобы его члены были хорошими. Пастор должен идти перед овцами, правда? А овцы за ним идут, потому что знают голос его. Я хочу предположить, что вы овцы, правда? Знаете ли вы голос пастора? Вы, конечно, понимаете, что главный пастор – это кто? Есть главный пастор, он есть мой пастор, он есть ваш пастор. Иисус. Знаем ли мы его голос? Но кто из вас знает также, что помимо голоса Иисуса, мы также должны знать голос поместного пастора, который стоит перед вами. И другие пасторы, которые здесь и лидеры. Библия говорит, мы должны знать голос пастора и следовать. Если овцы, заметьте, пожалуйста, если овцы следуют за голосом пастора, то козлы, они не следуют за голосом. Козел знает, что пастор зовет, а он идет противоположно. Не будь козлом. Будь покорным. Не будь бунтовщиком. Ты знаешь, что будет с бунтовщиками потом? Бог отделяет их. Не дай Бог, чтобы это случилось с одним из нас, во имя Иисуса. Аллилуйя. И 5 стих. За чужим жени идут, но бегут от него, потому что не знают чужого голоса. Вам не надо знать чужой голос. Знаете голос пастора. Аминь. Давайте откроем, пожалуйста, я вижу, наше время уже подходит к концу. 1 Фессалоникийцам, 5 глава. 1 послание Фессалоникийцам, 5 глава. С 12 по 15 стихи. 1 послание Фессалоникийцам, 5, 12 по 15 стихи. Я читаю. Просим же вас, братья, уважать трудящихся у вас и предстоятелей ваших в Господе, и разумляющих вас, и посчитать их преимущественно с любовью за дела их, будто в мире между собой. Умоляем также вас, братья, разумляйте бесчинных, утешайте малодушных, поддерживайте слабых, будьте долготерпеливы ко всем. Смотрите, чтобы кто, кому не воздавал злом за зло, но всегда ищите добра и друг друга и всем. Я читал 12 стиха. Просим же вас. Слушайте голос пастора нашего. Голос Иисуса. Это Слово Божие. Просим же вас, братья, уважать трудящихся у вас. Уважать. Ты можешь быть профессор в зале. Может быть, ты не профессор, может быть, ты миллионер. Или неважно, кто ты. Если ты в церкви Бога Живого, то ты должен знать также, как поступать в этом Доме Божьем, который есть столб и утверждение истины. И тут мы уважаем друг друга. Библия говорит, давайте честь, кому честь. Дайте подать, кому подать. И дайте страх, кому страх. И Бог просит вас, чтобы те, которые уразумляют вас, которые трудятся в церкви, чтобы мы их почитали и уважали. Но есть некоторые, которые губят всех подряд. И лидеров. Кто ты такой? Администратор? Или лидер домашней группы? Вон отсюда. Ты ответишь перед Иисусом. 13 стих.
и посчитать их преимущественно с любовью за дела их. Заметьте себе, что Бог не просит вас посчитать их, потому что его зовут Алексей. Посчитать ее, потому что ее зовут Наталья. Или посчитать его, потому что он Владимир. Бог просит вас посчитать их за их дела. Потому что они служат Иисусу. Видите, Иисус послал этих людей в ад, да? Почему? Потому что они не так отнеслись к тем, которые служили Иисусу. Так как ты относишься к тем, которые служат Иисусу. Даже если ты перед Иисусом трепещешь и поклоняешься и стоишь на колени, то Иисус видит твое сердце. И Он видит, что ты грубишь его, потому что ты грубишь тех людей, которые служат Ему. Твое отношение к тем, кто служит Богу, определяет твое отношение к самому Богу. И на основании этого, из-за того, что люди неправильно отнеслись, они заслужили. Но мы с вами призваны из мира, очищены кровью Иисуса, отделены от века сего. Не для того, чтобы мы продолжали в делах темных, но для того, чтобы могли ходить в обновленной жизни. Наш дух обновлен, и мы приведем наш разум, нашу душу и наше тело по сильнению своего духа во имя Иисуса. Теперь, в этих стихах, которые я читал, если вы обратили внимание, вы увидите, что обращение к верующим там инструкции, которые нам даются, разделены на две. С одной стороны, отношение к тем, которые над нами, нашими предстоятелями и учителями. Но потом тут же идет обращение к нам о том, как нам относиться друг к другу. И там же 13 стих, последняя фраза уже говорит о другом отношении. Об отношении с друг другом. Будьте в мире между собой. Это не может быть здоровая обстановка, если два верующие ссорятся между собой. Два человека, которые крещены Духом Святым, не могут находиться в одном помещении вместе. То это катастрофа. Я не знаю, если такое есть в нашей церкви или нет, но я говорю, может быть, такое даже есть. Что ты не можешь терпеть брата, или ты не можешь терпеть сестру. Тебе придется их терпеть там. Из-за тебя Бог их не уберет с неба. Поэтому лучше тебе смириться с ними уже сейчас. Будьте в мире с друг другом. Вы знаете, что человек, который не может находиться в мире с братом или сестрой, он не может быть в мире между собой, внутри себя. Если ты не сможешь найти мир с братом или сестрой, то ты сам не будешь жить в покое. Чтобы находиться в хорошем отношении с братом и сестрой. Делай ты должен поступать, как Иисус бы поступал на твоем месте. Бог говорит, будьте в мире между собой. 14 стих. Умоляем также вас, братья, разумляйте бесчинных. Вы знаете, почему нужно разумлять этих людей? Вы поймите, что вы не должны говорить, что он козел, пускай он пошел и все. Вы знаете, многие люди поступают по-разному, не потому что они плохи сами по себе, или плохие. Может быть, потому что они не знают просто, как делать лучше. Вы слушаете? Может быть, они просто не способны на лучше. Или, может быть, они пришли из такого воспитания, что они привыкли так поступать. И концепт вы должны понять, что мы все из мира. А в миру все там козлы.
Поэтому есть процесс, есть время, промежутка между превращением, когда нужно превращать козла в овцу, это время займет. Поэтому научись быть терпеливым. И пытайтесь разумлять друг друга таким образом, не с осуждением. Hello? Не с осуждением, это Галатам, вы можете читать потом Галатам 6, 1, 2. Не с осуждением, а ты должен разумлять, ставя себя на их место. Ты думаешь, я такой никогда не сделаю. Но ты делал хуже раньше. И Бог тебя терпел. Это он терпит другие также. Аллилуйя. Амин. Так что в церкви это не должна быть новость для вас. Алло. Библия говорит, разумляйте безчинных, так что безчинных я в церкви. Алло. Библия говорит, чтобы мы разумляли их, правда? Это значит, они есть в церкви. Есть? Есть, что поделаешь. Если бы все приходят сюда готовыми, тогда нету работы для нас. Получается. Поэтому мы принимаем все хуже, которые в миру. Но мы гордимся в Господе, что Бог превращает их в святых. Но это уже другое дело, если он не хочет быть святой, он не хочет меняться, он хочет оставаться таким козлом, тогда мы подойдем в стадии Авес, получается. Значит, он сам уже, пускай разберет, Бог сам разберется с ним. Но если те, которые хотят учиться, мы разумляем их. Аминь. И Бог также говорит, поддерживайте слабых. Братья и сестры, мы не должны давить на слабых. Бизнесмены, вы не угнетайте слабых. Начальники цеху и завода, директора, предприятий и так далее. Мы не угнетаем слабых. Мы поддерживаем их. Аминь. Будьте христианами, в конце концов. Каждый получит потому то, что он посеял. Поэтому посейте хорошие семена, чтобы пожинать хорошие плода. Сейте в жизни других, так, чтобы Бог мог сеять на ваше поле. Поддерживайте слабых, чтобы Бог может поддерживать вас в ваши моменты слабости. Это у всех бывает моменты слабости. Оказайте помощь нуждающимся, так, чтобы Бог мог найти вас во время вашей нужды. Делайте с другими то, что вы хотите, чтобы они делали с вами. Аллилуйя. Будьте терпеливы ко всем. Вы слышали это? Терпеливы. Кому? Может быть, только к пастору, лидерам. Даже если он самый коренной козел с этими рогами, или как это? С рогами. Будь терпелив ко всем козлам также. 15 стих. Смотрите, чтобы то, кому не подавать злом за зло, но всегда ищите добра и друг другу, и всем. Ищите добра не только себе. Вы заметили? Вы должны искать добра не только своей семьи, но ищите добра друг другу и всем. Друг другу и всем. Это так овцы поступают. Так овцы живут. О козлах говорится уже. Все понятно. Давайте все станем. Поговори с Богом о своей жизни. Пускай Господь изменяет тебя, потому что есть суд, который идет на козлов, есть суд на козлах.
Наследовать Царство Божье, наследуют Царство Божье только овцы. Овцы. Прими решение быть овца сегодня. Шабаба либо хоси катанда марика сантая. О, Господь, измени нас. Измени твою церковь, Господь. Утверждай нас в добрах. Утверждай нас в добрых делах, Господь. Шабаба либо сия халомо косокосондо. Мы хотим быть послушными. Мы хотим быть послушными, Господь. Послушны Твоему Слову. Послушным Твоему Слову. Ходи за Тобой. О, измени нас. О, измени нас. Чтобы мы могли быть такие, как Ты хочешь, чтобы мы были, Господь. Такие, как Ты хочешь, чтобы мы были, Господь. Такие, как Ты хочешь, чтобы мы были. Такие, как Ты хочешь, чтобы мы были. Измени нас. Измени нас. Шакасала баба бабоси кетендерия. Поговорите с Богом, дорогие братья. Братья и сестры, поговорите с Ним. Поговорите с Ним, аллилуйя. Шалара баба балика саба косукете раба бобоси ката ломо косокотенде каталанда. О, мы славим Тебя, Господь. Мы славим Тебя, Иисус. Аллилуйя. Баба баба лике селеке тендерия ялама косондори. Скажи, что ты вообще быть делателями слова, а не только исполнителем. Делатели слова. Делатели слова. Делатели слова. Послушный Иисус. Аллилуйя. Аминь. Господь, мы услышали Твое Слово сегодня. Дух Бога Живого. Твое Слово говорит, чтобы мы проповедовали Слово Твое. И что Ты утвердит это Слово чудесами и знамениями. Я прошу, чтобы Ты творил чудо послушания в этой церкви. Чтобы Ты творил чудо в сердцах наших. Так, чтобы мы жили, принося Тебя плода. Живя в Духе и прославляя Тебя. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Вы могли бы сказать, почему такие люди еще в церкви? Почему Бог терпит их? Послушайте, пожалуйста, слово. Евангелие Матфея, 13 глава, 24. Не надо открывать, просто слушайте. 24. Другую притчу предложил он им, говоря: «Царство небесное подобно человеку, посеявшему доброе семя на поле своем. Когда же люди спали, пришел враг его и посеял между пшеницею плевелы и ушел. Когда взошла зелень и показался плод, тогда явились и плевелы. Пришедшие же рабы домовладыки сказали ему: Господин, недоброе ли семя сеял ты на поле твоем? Откуда же на нем плевелы? Он же сказал им: враг человек сделал это. А рабы сказали ему: хочешь ли мы пойдем выберем их? Но он сказал: нет, чтобы, выбирая плевелы, вы не выдергали вместе с ним пшеницы. Оставьте расти вместе то и другое до жатвы. И во время жатвы я скажу жнецам: соберите прежде плевелы и свяжите их в связки, чтобы сжечь их, а пшеницу уберите в житницу мою. Когда взошла зелень и плод плевел, пришедшие же рабы домовладыки сказали ему: Господин, недоброе ли семя сеял ты на поле твоем? Слушайте, пожалуйста, внимательно. Прочти еще раз. Пришедшие же рабы домовладыки сказали ему: Господин, недоброе ли семя сеял ты на поле твоем? Откуда же на нем плевелы? Он же сказал им: враг человек сделал это. А рабы сказали ему: хочешь ли, пойдем выберем их? Но он сказал: нет, чтобы, выбирая плевелы, вы не выдергали вместе с ним пшеницы. Оставьте расти вместе то и другое до жатвы. И во время жатвы я скажу жнецам: соберите прежде плевелы и свяжите их в связки, чтобы сжечь их, а пшеницу уберите в житницу мою.
Вы знаете, Бог знает, что Он делает. Вы слушаете меня? Бог знает, что Он делает. Если кто из вас решил делать добро и слушаться Слову и жить по Слову, пускай Он продолжает. А если кто из вас решил поступать, как Он хочет, я хозяин своей жизни, пускай Он продолжает.